Добрый день, друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами, ну, скажем так, информацией о том, как воровали во времена Советского Союза в громадных масштабах те же самые там так называемые цеховики, там, в общем-то, люди, которые были у ресурсов, скажем, да, где они могли распределять и перераспределять эти ресурсы. Я думаю, многие вы знаете, что в любом государстве существуют ГОСТы. И вот эти ГОСТы, они прописывают, скажем, в производстве какой-либо продукции определенную вилку, нормативы, по которым вот эта продукция считается, ну, скажем так, качественной, да? Вот. И эта продукция производилась, в общем-то, какую отрасль не возьми, вот все производилось вот в этих пределах, да? Вот. Конечно, редко было такое, что там помимо ГОСТа там еще что-то это самое. Ну, допустим, если взять печатное производство, полиграфию, то там по технологии при печати есть так называемая приладка. То есть приладка это когда необходимо произвести наложение красок точное, чтобы получилась, в общем, четкая, понятная, ясная картинка, да? Вот. Без приладки это не сделать. То есть, если пустить сразу в печать, это будет, в общем, непонятно что. То есть это будет, в общем, все что угодно, но не картинка, там, допустим, не цветное изображение, там. Вот. Поэтому эта приладка, она, скажем, раскидывалась на весь тираж. И поэтому, когда в ГОСТе прописывали, скажем, какой процент отхода можно списывать на приладку, то это зависело от тиража. Большой тираж, значит, процент приладки уменьшался, потому что раскидывался на весь тираж. Вот, малый тираж, процент приладки раскидывался на малый тираж, и, соответственно, он возрастал. Вот. И за счет этого получается так, что практически во всех типографиях Советского Союза происходило воровство, да. То есть, вот, допустим, представьте себе, заказали на приладку там тираж там 100 тысяч, да, вот. Они сэкономили на приладке там, не довели до 5%, а 2%. 3% экономии. 3% экономии это куда девать? Конечно, они же эту бумагу вывозить куда-то что-то не будут, краску сэкономленную они тоже вывозить что-то не будут. Они тогда печатают левый тираж. Но левый тираж чего? Газету левую печатать, она раскидывалась по киоскам Союз печати, там, по всяким официальным каналам. То есть там много не продашь и много не заработаешь на этом. То есть оттуда еще деньги вытащить. И вот печаталась тогда дефицитная литература. То есть, если вы помните, во времена Советского Союза работала такая система, что люди собирали макулатуру, сдавали в приемные пункты, получали купончики, и по этим купонам они получали право на приобретение дефицитной литературы. То есть это были те же самые книги Александра Дюма, там, «Три мушкетера», там, и так далее, там, 10 лет спустя, 20 лет спустя, там, графиня де Монсоро, там, я не знаю, «Последний Навик», там, еще какие-то. В общем, практически вот все популярные книги в те времена, они продавались вот таким образом. Вот, но еще были вот эти вот тиражи, и эти тиражи, они продавались уже только через своих людей, да, то есть, и, конечно, только за наличку.
таким образом зарабатывали эти деньги. Но это, как вы понимаете, в пределах вот норм списания. То есть нарушения закона в этом случае не было. Если взять, допустим, если вы помните, был одна из таких серий, как типа «Следствие ведут знатоки», по-моему, где на фабрике производили левую трикотажную продукцию. И вот искали, откуда они берут сырье для производства левой продукции. А на том, что они просто брали и при раскрое вот рубашка, вот нижний подол, они длину списывали там определенного размера, а по факту укорачивали где-то сантиметра на 2. Вот эти вот 2 сантиметра на большой партии они давали очень хороший объем сырья, то есть ткани, и вот они использовали это и шили, да, скажем так. Ну, а сэкономленную ткань могли вывести, где-то в левые там прошить это самое продукцию какую-то. Вот. И вот таким образом продавали. Очень интересно было, как зарабатывали на овощебазах вот эти вот владельцы овощебаз. То есть они что делали? Допустим, идет состав с картошкой. То есть свежая картошка, она еще не успела. Ну, в процессе транспортировки там есть как бы усушка, утяжка. Они это списывали. Вот. Но по факту картошку они не завозили даже на овощебазу. Но это касалось не только картошки, это все там и свекла, и морковка, там, томаты, там, я не знаю, в общем, огурцы, помидоры, все. Вот. То есть это сразу продавалось в овощные магазины. То есть приезжали машины от овощников, директоров этих магазинов. Они тут же наличкой рассчитывались, забирали товар, и он шел на продажу. То, что в магазинах творилось, вы сами знаете, там это обвес, это тоже они там списывали свою продукцию, что там она там порченный какой-то процент, там еще что-то. Вот. А на овощебазе они не показывали, что они продали эту продукцию очень быстро. Они показывают, что она хранится. И по возможности они растягивали процесс хранения на бумагах достаточно длительный период. И если там должны были работать холодильники, выключилось электричество, тут же бегут, подписывают акт, что электричества не было, холодильник разморозился, вот такой-то объем продукции испортился. Ну, это касалось, допустим, тех же самых свежемороженых ягод, там клубника, малина, там, смородина и так далее. Вот. Со временем опять идет усушка, вы сами понимаете, опять списание. И то есть в конечном итоге вот от того объема, который они получали на свой баланс, допустим, это было там 100 тысяч рублей, по факту они показывали списание где-то процентов на 20, и вот 20 тысяч рублей они клали себе в карман. А 80 тысяч рублей они показывали, что это пришло с магазинов за реализацию, и вносили это уже на счет предприятия. Очень интересно происходило то же самое практически с мясом. То есть мясо, оно до холодильников не доходило. Оно продавалось сразу, состав пришел, приехали эти магазины, они наличкой сразу заплатили за это мясо, увезли в магазин, там торгуют там из-под полы, там по блату, там своим знакомым, еще что-то. Опять же, конечно, вы понимаете, что не по
государственной цене, да, установленной. Вот. А, скажем, директор этого холодильника, куда завозилось мясо, он деньги получал, опять же, списывал его как бы на протяжении какого-то времени, вот, и все. То есть это позволяло ему списывать на усушку больше, холодильник разморозился на порчу, там, и так далее, и так далее. Вот таким образом они как бы воровали. Ну и, как вы понимаете, это были деловые люди, да, то есть у них там было все схвачено, они везде там, кому взятку, кому там подарки, мясо там всяким высокопоставленным чиновникам там всегда там отдавали, как бы, ну, то есть они были в почете и уважении. Вот, что касается, допустим, алкогольной продукции, это тоже очень интересный такой момент. Как вы понимаете, что вот если, допустим, посмотрите на этикетку любого вина, вы увидите, что там процент спирта, алкоголя, да, ну, допустим, для сухого вина там какой-то там 11-13%. То есть вилка, да, в 2%. Ну и как вы понимаете, что на винзаводе, когда розлив осуществили и этот виноматериал списали, его списали на высоком проценте, по 13%. Но по факту розлив осуществили по 11% на пределе, да? И что получается? Опять вот эту вилку в 2%. То есть представьте себе, там 100 тысяч бутылок, 2%, 2000 бутылок. Почетный человек, уважаемый человек. Потому что там у какого-то председателя облисполкома там, или горисполкома там сына женят, дочь замуж выдают, юбилей, там еще какие-то мероприятия. Откуда вино? Ну, директор винзавода спокойненько из своих ресурсов отдает пожарникам, милиции, ОБХС и так далее, и так далее. То есть вот здесь вот именно в этой системе как раз таки и появлялась возможность воровать, не нарушая законодательство, но быть уважаемым, необходимым человеком, и за счет этого как раз таки вот и развивалась система коррупции. То есть, поверьте мне, во времена СССР коррупция была на очень-очень высоком уровне. Вот. Спасибо за внимание. Вот поделился с вами. Всего доброго.